Я вхожу в кухню и ставлю на плиту чайник. Зажигаю спичку, пару секунд смотрю на нее, поворачиваю ручку газовой плиты и подношу спичку к конфорке. Вспыхивает пламя. Пламя синее. Ровное. Я смотрю на пламя и чайник. Минут через 5 по всей кухне поднимается дикая вонь. Не мудрено. Ведь в чайнике моча. Почему моча в чайнике? Потому что я туда нассал.